Наступили холода, а это значит, вирусы уже не спят, и наш иммунитет будут проверять по полной. Если у кого-то есть вопросы с иммунитетом, кто болеет каждый месяц и не может долго вылечиться, вот этот вот иммунобокс, он конкретно для вас. Плюс он еще идет сейчас с чаем легкое дыхание. Благодаря этому чаю люди даже перестают храпеть. У меня есть клиенты, которые постоянно берут этот чай и избавляются от храпа. Это взрослые люди. Так что он сейчас идет на скидке в таком вот красивом пакетике. Если кому-то надо, обязательно обращайтесь. Пишите и обратите внимание, там абсолютно натуральный состав. Еще сейчас ссылку прикреплю, чтобы вы еще внимательно посмотрели, что туда входит.